Честный депутат все-таки поддержал идею повышения пенсии, но пока только в соцсетях, лайками и репостами. Яна, а какой у меня пароль на Фейсбуке? День рождения ваш. Подожди, обычный день народжения, или тот, когда меня той, за взятку взяли и потом оправдали? Тот, когда вас откачали от передозника кокаина. А, так то шестый, что ты запомнить не можешь. Так, то был 31... -й. Егор Григорьевич, к вам ваш пиар-менеджер. Ой, снова этот пиар, господи. Чтобы без него не можно. Евгений, душа моя, день добрый. Не добрый, Егор Григорьевич, Не а добрый. Шо, а что трапилось? Вы перестали общаться со своими избирателями в соцсетях? Я пароль забываю. Я же вам сказал, поставьте какую-нибудь дату, день рождения или другое важное событие для вас и не парьтесь. Евгений, душа моя, мы с сей уладую, только за последний рик. Було шість значими событий, і який з них більш значимою, я даже сам не знаю. Я вас розумію, але ви повинні регулярно твитить. Євген, <ривання> дякую тобі, що ти переживаєш за мене. Дякую. Але все нормально, почки вже работають. І я твітю так, що дай Бог кожному. Рад за вас. Но я по другому вопросу. По какому? Я по поводу отжимания. О! Все, требовало было починать. Отжимания я люблю. Отжимания, то классная штука. Что будем на этот раз отжимать? Завод? Или э, может фирму? Или земельную делянку? Нет, я по поводу вашего отжимания. А что такое? А, кто а у меня что хочет отжать? Я здесь всем делюсь. Да нет же, видео, на котором вы должны были отжаться 22 раза. Помните? Ой, помню. И вот его придется переснять. Не-не-не-не, ничего переснимать не надо, там нормально все, не, не надо. Егор Григорьевич, там видно, что вы отжались всего один раз, а потом видео зациклили. Что, сильно видно? Да, там мужик вперед ходит на заднем Пока что так и бывает, людина что-то забыла и вернулась. 22 раза. Ну, может, слушай, какая разница, заметят, не заметят, давай в интернет ее и мать его так. Да вы что, нельзя такое выкладывать в интернет. Тем более, у вас уже есть один прокол. легкий прокол? На крещение, когда вы вместо проруби нырнули в бассейн на Шри-Ланке. Да ладно. Егор Григорьевич, придется отжаться. Слухай, ты мне вот скажи честно. Это МВФ новые вказивки прислал, что типа дадим транш только после того, как мы тут будем делать полный дебилизм. Мы и так много делаем. Ну, что ты? Да нет же, это из Америки пришло. Ну ця Америка. Из Америки лучше прошло 22 миллиарда долларов. Вот тогда в Кабмине не то что отжиматься начали, а они там рандат флях сальта, рандат флях сальта. 22 раза в день. Поймите, эта хрень про 22 раза очень важна для политики страны. Слушай, ну не обязательно же отжиматься 22 раза. Я могу покормить рыбок 22 раза. Егор, Егор, давайте отожмемся. Давайте. Слушай, ну, а может двойника найдем? Нет. А компьютерная графика, это тоже дорого? Дорого и заметно будет. Слушай, может я просто денег дам? Все ваши уже отжались и отсчитались. Прямо все? Все. Вот я тебе за язык не тяну. Зараз я подзвоню Колі, Коля не під одну владу не прогибався. Коля, здоровчик. Слухай, а це буде 22 віджимання. Ти забив чи повівся? Віджимався? Руки боліли 22 дні. <риклад> Нічого собі. 22 капельниці поставили. <риклад> О, ти чу? Слухай, а, а, а серед наших є такі, хто не застав і відказався? <риклад> Твой шеф. от глыба. А? Вот сейчас еще больше его зауважал. И что еще и было? В Киев вызвали. А что потом? Дупа болела 22 дни? Понял, Коля, я передвоню. Ой -ой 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 Ну что, приступим? Ой -ой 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 -ой. ой. Ну я же не могу так без разминки. Так, подожди. Вот, раз, это вот. Слухай, а давай я вот так до стенки стану? а ты камеру, как будто она лежит, вот так вот. И я такой, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, а? А как вы объясните людям, что у вас портрет президента на полу лежит? Что ты прибираешься? Ой, господи, ладно, вот тут стой, вот тут стой и снимай. Все, сейчас будет. Ключа, ага. Я губернатор Егор Григорович Крутоголов, принимаю челлендж и зараз видишь муся 22 раза. А, три. Четыре. Пять. Да ты что ты здесь снимаешь? Я тебе сказал, там стоять. Ну что ты? Егор Гос... Григор, Григорьевич, надо так, чтобы вас видно было. Когда будет видно, тогда будет стыдно. Не надо, не надо это снимать. Давайте вы здесь лучше отожметесь. Давайте, давайте, давайте. Ну, а вот, допустим, я отжался. Допустим. А кому его передавать? как кому? Всем, кому угодно. Сейчас все отжимаются. Ага, все. Даже винницкие. Ну да. Вообще авторитетов не осталось. Готов? Да. Слушай, а что ты думаешь насчет моего фото, как я отжимаюсь? Ну и как люди поймут, что вы отжались 22 раза? А мы фотку запустим 22 раза, оно как мультик получится. Нет, надо видео. Давайте. Так, все, включив, точно? Да. А, сколько раз было? Один. Блин, по ощущениям 35. Не, вниз, вниз не сложно. А вот вверх, вверх, конечно, не очень. Ух. слухай. А ну давай, иди а ну, иди, лягай. Зачем? Лягай, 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 лягай. Давай. Вот то, представь себе, как будто камера внизу лежит, а я над нею вот такой отжимаюсь, да? А ты меня снизу почтовхуешь, понял? Как я вас подталкивать буду, у меня в руках камера. Ногами, давай, давай, снимай шкарпетки. Шишова на да? Все! Готов? давай, давай, убирайся. Снимає. Я губернатор, його шкоту, я приймаю челендж. И раз. Давай, давай, давай. давай. Яна, это не то, что ты подумала. Это, это челлендж. Я бы тоже смогла, это челлендж. Я что, безрукая? Ян, господи, Не-не-не, все. Не, не. Давай без отжиманий, ну его нафиг. Ой. Хорошо. Давайте запустим социальный ролик. Шо -шо? В котором вы в одиночку... А? Уберете снежную дорогу? Так. Как вам такой? А что, так и можно показывать? Да, это сейчас очень актуально. К тому же, мало кто может это повторить. Да ладно, я таких любителей, знаешь, сколько знаю. Ну ладно, если так оно можно, то пожалуйста. Да. Белые дороги. Белые дороги делаете? Тали мои ноги все белые дороги. Юрий говорит, что вы делаете? Что? Собираюсь убрать снежную дорогу самостоятельно. Или могу разделить на двоих. Да я имел в виду лопатой. Ты что? Лопата, я тут чайную ложечку попробовал. Так меня саму так убрало, что почки только вчера включились. Так что ты будешь че, не? Уби, уберите ты немедленно! Фу -фу -фу. Начали? Я начинаю цей иди в дупу челлендж и начинаю с своего пиар директора. Хорошо, хорошо, другой челлендж. Как вам такой челлендж? Ставь фью маус. Что за? Закрой свой рот. Да ты сам закрой свой рот, дубина. Ч челлендж так называется. Надо чем-то набить рот и с полным ртом передать эстафету своему другу. Слушай, давай я краще Яну позову. <свят> Яна, хоть сюда, у нее и краще получится. Яна. Да какая Яна? Что, не? Вы должны в кадре. А, я... Яна, отбой. Яна, хоть сюда. на отбой. Хоть сюда, отбой, хоть сюда, отбой. <свист> Прикинь, что там зараз в приемной творится. <свист> Пока мы с вами ерундой маялись, вам еще один челлендж прислали. Я там? Вот, смотрите, пожалуйста. Значит, я, Иваница Олег Петрович, официально заявляю, что больше взяток не беру. И передаю эту эстафету Егору Григоровичу. <свист> Ну ж як, якщо я призвище не почув, значит, я челлендж не приняв, правильно? Ну то як с повесткой из военкомата. Если лично в руки не дали, то, ай, извиняйте, б она не Ну другие же увидят. Это же интернет. Точно, ё-моё. А ну давай. Вони там в НАБУ вообще с ума посходили. Так, а ну давай. Челлендж, ответка. Я... Почув челендж від Олега Петровича і в свою чергу передаю на нього компромат. Однажды 3-го числа в сауне, значить, Діаніс і Афродіта. Олег Петрович. Що? Зачем вам такой пиар, скажите? Точно, точно не надо. Давайте а -а -а. лучше какой-нибудь свой челлендж запустим. Я кто? К сферу. Недавно був такий челлендж, називається Манекен. Так. Все замирали в героїчній позі і ага. какое-то время стояли. Так... Це ж бомба. Оце я можу. героической позе. Да. Ага, давай, снимай. Давайте. Ага. Я начинаю запускать новый челлендж. Все запустил. Вот, а то не челлендж, то челленджер. О, так и не долетел до этих слоев атмосферы. Открой окна. Ой. А вы не можете какой-то нормальный челлендж запустить, а? А что, этот такой был нормальный? Да какой-нибудь благотворительный. Перечислить деньги в какой-нибудь фонд и передать эту эстафету своему другу. Идея классная. Ну давай, чтобы денег не надо было платить. Давай. тогда обливалки, брызгалки. О, так у меня же как я, я там холодной водой обливался. Ты что, не запустил его в интернет? Да, конечно нет, такой нельзя людям показывать. Надо же было в трусах обливаться. А что, сильно видно, что без трусов, да? Ну, до холодной воды сильно. А потом не очень. Слушай, давай вот до холодной воды отрежем. И в интернет. Мы там, мне там стыдаться не мачу. Егор Григорьевич, если вы сейчас не выполните какой-то челлендж, вас могут уволить. Что значит уволить? Я, между прочим, губернатор. И в мои губернаторские обовязки не входят в ваши челленджи. Да поймите, сейчас время такое. Если вы не будете исполнять свои обязанности, ничего страшного. А вот если вы не будете участвовать в челленджах, это уже сильно зрада. Не-не-не, нам такого не надо. Так, ну если моему народу надо, чтобы я занялся какой-то фигней, я это сделаю. Зараз мы запишем сразу несколько челленджей. Ух ты. Давай, Давайте. сейчас небольшая разминка. Отжимания. Раз, два, три, четыре, пять. Записал, вызывай швидку. Егор Егорович, у меня память в телефоне закончилась. Тоді визивай швидку для себе. Ти